Итак, приступаем к следующей серии нашей очистки пылесоса робота. Сейчас посмотрим, сколько времени мне понадобится, чтобы очистить эту щетку от волос руками. Засекайте. Так, я тут надрезаю. Да, но я специально несколько дней гонял этот пылесос, чтобы накопилось побольше грязи, так сказать, было более выразительно. Так, одну сторону мы почистили где-то секунд за 20. Так, сколько нам понадобится вычищать эту часть? Тут смесь из шерсть животных и наши волосы. Конечно, если вы будете выбирать такого рода пылесос-робот, имейте в виду, что с этой щеткой вам придется иметь дело, конечно, практически каждый день. Было бы оптимально, если бы эти щетки были сменные. Скажем, неделю она работает, после этого ее вытаскиваешь и выбрасываешь. Но, к сожалению, они не сменные, их надо чистить. И чистить их приходится самому. С другой стороны, сейчас есть такие пылесосы-роботы, которые не обладают щеткой, которые сами всасывают. Но там должен быть, наверное, моторчик посильнее, конечно. Потому что щетка очень способствует тому, что мусор заходит вовнутрь пылесоса. Так, время идет. Уже примерно минута у меня ушла на очистку. И осталось у нас две стороны еще. Тут очень сильно она, конечно, загрязнилась. Не знаю какой это выбор в пользу такого рода пылесоса. С другой стороны, я надеюсь, что я уложусь в несколько минут по очистке этой щетки. Конечно, чистить его гораздо быстрее, чем убирать. Но опять же, этот пылесос, если вы убираете обычным пылесосом раз в неделю, то этот пылесос, конечно, должен бегать каждый день. Иначе просто он не справится с недельным потоком грязи. Так, ну что же, у нас уже почти 3 минуты. И я практически завершил очистку этой щетки. Да, сейчас завершил очистку щетки. Так, очистка щетки завершена. Практически. Все. Меньше 3 минут. Вот мой рекорд. А ваш рекорд пишите мне в комментариях, кто и как чистит такую щетку. Всем пока.